Николай разрешите вас сначала поздравить с днем рождения. Пожелать вам всего. выше 67-го года, это у вас круг, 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 круглая дата, не круглая? А, круглая? 45 лет. 45 лет. Пожелать вам, ну, все те поздравления, которые вам желали, добавить еще. Ну, и, наверное, пожелать вот с этой ситуацией достаточно... Непростой, да, вот ситуация получилась сейчас. Как-то выйти, ну, хорошо. Ну, я спонтанно я так вам не желаю, это все? Я даже не знаю. Для меня эта ситуация не дискомфортная. Я понимаю, на что мы шли, понимаю, что здесь за лобби. Понимаю ситуацию в Николаеве, понимаю ситуацию в стране, поэтому... Я просто как человек, который не может, тоже как и вы, смотреть на это, ну, скажем, эм, только через телевизор, надо сюда решение, что вот, мы будем в процессе. Вот. Есть две функции у народного депутата. Первая законодательная функция, которая контролирует, как и законы выполняется. Вот. И... Я просто исполняю свою профессиональную долю. Вот, и считаю, что очень хорошо, что появилась э, идея в Сыровийской обратиться к нам. И э, я думаю, что мы дисциплинировали сам процесс судебный, дисциплинировали прокуратуру, суд. Вот, э, Но, ну, по крайней мере, в самом процессе все было достаточно э, в рамках закона. А то, какой сейчас будет переговор, это уже э, не вопрос к нам. Это не вопрос Суровицкого. Ну, Миш, я честно я о Суровицкой, вы уже так подробно все говорите. Я хотел поговорить с вами вообще о европейском выборе. Можно? Да. Николаеве проводится такой эксперимент Добрый. по ликвидации детского пьянства и наркомании. Добрый. Эксперимент под патронатом нашего мэра Владимира Дмитриевича. И, э, вот как бы, даю вас. <revellant>. <с Coconut> Мне хотелось, чтобы мы, ну, конечно, не сейчас прям с колесами с ним ознакомились. И как-то раз по мам уже Николаев стал практически родным городом, ну, да, сколько вы здесь уже были? 7 сантиметров. 7 сантиметров. Полгода, чуть ли не семь месяцев, чуть ли не каждую неделю, да? А, раз это город уже стал для вас. Как вы думаете, с... смогли бы мы в отдельно взять там Николаев? ликвидировать детское пьянство и детскую наркоманию. В отдельно взятом Николае. что, ну, вот я не нашел еще ни одного города. Я вам вот. хочу сказать, что ну, я всегда оптимист, да? Да. да. Думаю, что ликвидировать полностью нет, но минимизировать, да. Это должно быть желание, прежде всего, муниципальных властей. Должна быть программа, эта программа должна финансироваться. Должны люди быть максимально увлечены, вот Николаевцы, в этот процесс. Они должны видеть влияние на этот процесс и должны контролировать этот процесс. Это, я я думаю, что может быть Знаете, вот что-то вот буксует Они вот, Буксует. Может потому, что нету какого-то киевского киевского какого-то руководства. нет. Я не знаю там всех нюансов, да, этой программы, там, да. Она может буксовать только потому, что, может быть, они достаточно уделяют времени, средств выделяют на это. Потому что это должны быть не просто ну, как бы, там, форматные мероприятия с там, целью там, что-то рассказать людям. Да? Это должны быть какие-то совместные действия синхронное действие власти и горожан, да, быть какие-то. Сегодня, кстати, еще один праздник, да. знаете? День. Сегодня всемирный день. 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 Всемирный, день. День. всемирный день. день. Я даже не знал, я его случайно Нет. сегодня узнал. Это может как-то знаково произошло, да. Да? да? Знаете, когда я вот впер... я, впервые... я не верю в знаки. Когда я впервые познакомился с Татьяной Б... Татьяной Богдановной, да? Нет. Тогда, да. Мне почему Р, Романовна, да, Татьяна Мне почему-то показалось вот тогда, что она бы смогла стать, э, ну, если не крестной мама, если не, ну, каким-то даже... Ну, вот тогда мне так -то казалось, что она должна была даже стать знаменем. Знаменем просто этого движения, родителя против наркотиков. Э, несколько дней видел подряд, я видел, это реальное было горе, у нее реальное было горе в глазах, реальное было горе. И вот сегодняшняя эта грязь, которую пытаются там на нее налить, что она там бухала, это абсолютно неправда. Что и я ее видел, и многие журналисты ее тогда видели, да и врачи подтвердят, что это абсолютно неправда. Так вот, но почему-то она вот не захотела. Как вы думаете, почему? Почему-то она не захотела. Даже не буду А вот имитировать, потому что я стараюсь не лезть в личную жизнь, в ее какие-то решения. Мы профессиональные консультанты. Вот мы э, говорим, как лучше поступить, если нам задают вопрос, как, как лучше поступить дальше. Ну, она сама принимает решение, как поступать. Э, я могу сказать, что... Закончится этот процесс, вот, и, ну, там, неважно какой будет приговор, там, мягкий или супер мягкий, в вот, апелляцию мы пойдем обязательно. Вот, но ну, все вопросы ну, ее личного позиционирования, это абсолютно личное дело. Это уже часть ее ну, как бы там, желания быть гражданским деятелем. Да. У нее большие планы, я знаю. Как они будут? Насколько она найдет единомышленников? Насколько она найдет понимание. Потому что общество сейчас разделили на самом деле. Одни говорят, ну а, дочь проститутка, мама там алкоголичка, и даже не видят тех убийств из-за этой информации. Другие говорят, да, почему вы в этом копаетесь? Это человек прежде всего убили человека, вы убили здесь вот на этих улицах Николаева, изнасиловали, убили, сожгли. Как вы можете вот об этом говорить? Вот это все ну, не дает, наверное, ей возможности да, вот, принять для себя какие-то решения, потому что она очень болезненно воспринимает эти вещи. Мы ей три месяца психологически вытаскивали, чтобы она хотя бы на суде была в состоянии, когда мы можем проводить суд. И суд, и прокуратура, и мы. Подойдет процесс. Потому что ну, важно, чтобы она была на суде. Она не могла быть э, психологически, у нее стресс настолько сильный, что... Ну, ну, это не позволило бы провести нормальный процесс. Николай Владимирович, я не хотел, честное слово, к процессу я не хотел возвращаться, потому что вам этим процессом, наверное, если что-то того... Э, ну, раз вы уже спустили за это, и раз вы уже сами вернулись к этому процессу, э, вот мне даже в мыслях не может прийти, что у какого-то судьи хватит э, ну не у какого-то, а у конкретного, да и у любого, не вот этого, который сейчас происходит, чтобы он мог как-то э, ну, взять какие-то деньги сейчас. И какие-то должны были быть деньги. Ну вот это, по-моему, даже исключено. Просто исключено. Мы ну, а тройку видели. Мы тройку видели. Ну, по-моему, это исключено. Эти ну, судьи не берут они. Ну не. Ну, все, не хочу И... я все на эту тему. Да В Давайте... этом процессе это исключено. Я тоже думаю, это исключено, совершенно исключено. Здесь э, вопросы... Не к суду. То а есть вопрос к прокуратуре. Это не вопрос не, суд, не суда, это не вопрос прокуратуры. Это большое будет ну, чудо, если суд не обратит внимания ну, на публикацию да, находит, и, сделает, зато. и сделает более жесткий приговор. Таким же Антон Янукович позвонит и спросит, а что там у вас опять в Николаеве ну, Хотелось процессы? бы, чтобы позвонил. Все-таки да, что, да у него на контроле. Да, у него же на контроле. Ваша партия называется Европейская партия. Да, Украина. Европейская партия. Вы лидер партии. Вот у меня по, Евро... по Европе есть только попов два вопроса. Во-первых, дети там столько не пьют, но это мы как бы уже на эту тему поговорили. Но не пьют там дети столько. И возможно ли сделать, как бы, это мы уже на эту тему поговорили. Во второй вопрос, ювенальная юстиция. Ваши отношения к ювенальной юстиции. Вы это знаете, что это такое? Потому что многие вообще не знают. Я спрашиваю, они вообще не знают, что Вы Понимаете, в отношении того, что бьют, не пьют, там очень сложный доступ к алкоголю для детей. Не совсем ну лиц. так я тоже. Там и для взрослого населения, например, в субботу-воскресенье вы не найдете открытых магазинов. И так. там бельгийские вечера, и специализированные лицензии, и там нет контрафакта, и наливаев нет на каждом углу. Это понятно. По ювенальной естественности. А что с ним Будет, да. будет она у нас в Украине или нет? Будет. Мы подписали конвенции, приняли конвенции. Все, которые и в том жестком наши, виде, в котором показатели. она присутствует. К сожалению, да. И уже ничего нельзя будет сделать? Ну, я могу сказать, что это уже станет часть национального законодательства. Там, конечно, возможно какие-то изменения, но эти изменения будут зависеть от конъюнктуры практически не больше. Ну, это же в стране хана при нашей коррумпированности, при наших вот этих всех этих, это же хрена стране, но вы это должны же понимать последствия. Николай очень мало людей вообще понимают, что такое юридическая инвестиция. И Даже я, на самом высшем там уровне. Вы должны понимать, что э, э, суть у нас скрыто в каких в сферах общественного развития есть понимание. Вот скажите, куда вижу страна? Кто у нас вот, самое хорошее? Ну, вот, Какие у вот, нас? Хорошо вот это. Скажите, нас, вот, вот Ну хоть что-нибудь. хорошее у нас. Нему, у нас на, что? Хоть, на русском языке можно поговорить. Я за границей не могу себя чувствовать. Тут как ну, так хлеб как можно это просто... Это, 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 это с этой властью не связано нет, ну мы все наши политики дарились. Нет, не, не давайте мы. так, ну, вы нет. говорите, что, что вот, ну, принимаются такие решения. Но ну, ювенальная она не спрашивает, какой власти. Ее завели, еще при завели. Ее завели еще... Да. Ну вы лучше это, часть, меня сейчас знаете. Да, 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 да. Она ну, же не спрашивает вообще какой-то власти и, и чего что. Ну все, да, вот вы как юрист говорите, что уже мы ничего не сделаем. Потому что если, допустим, с детским пьянством, с наркоманием, я понимаю, что нужно да. делать, Я как бы стучусь где только возможно. Я думаю, что это законодательство будет как и другое мертвое. И вы, наверное, понимаете, что мертвое законодательство это... есть, есть законодательство, которое никто даже не воспринимает. Ну и есть, традиционно такие, спасибо вам, что вы мне уделили время, огромное спасибо. Традиционно я заканчиваю свои все эти мини-такие интервьюшки, пожелания. Вы не против, да, что это интервью будет на Ютубе? Значит, у меня там такая рубрика есть э -э -э пожелания нашему движению «Родители против наркотиков» на ближайшие, на ближайшие 7 дней. Можно я к 27-му больше подготовлюсь? Я уже больше вопросов вам, чуть-чуть ну, больше времени, но я не уйду к 27-му. Ну, если я буду еще, я могу не приехать. Не вопрос. Когда я в Киеве часто бывает, да, значит, значит пожелания нашего движения, родители против наркотиков, на ближайшие я, сказал, я давно держу этот журнал. Ну, э, какое можно сказать, пожелание, да. То есть и желание, и пожелание. Я хотел бы, наверное, поблагодарить за то, что вы тратите на это свое время, усилия. Почему? Потому что нет чужих людей. Детей, людей, проблем нет чужих. Поэтому чем больше будут этим заниматься серьезно, вот, тем, мне кажется, будет полезно для общества. А то, что ну, ну, эта тема крайне важна, и она является сегодня, к сожалению, не главной в нашей стране. Хотя она не имеет никакой политической а то, Ну Что может быть дороже, чем наши там, дети, их здоровье, их будущее и так далее. Нужно ломать традиции. У нас традиционно э, застолье, там же находятся дети. И даже с ними начинают чопаться. Это все ну, часть культуры, которую, мне кажется, нужно немножко менять. Вот. Ну и мужество вам побед. Вот. И очень хорошо, что вот в таком городе, именно в этом городе, где есть и негатива столько много есть еще такой позитив, потому что не в каждом городе надо что-то такое движение. Это единственное движение. Ну как, иди, я не хочу говорить, ну, я не, слышу. не буду я говорить. А. Автограф вот здесь. где вы жена такой взяли? как где? Это может не вы? Как где? Стоят печати. Стою печати. Я вам чего не подарил, но я в одном экземпляре. Это для нашего музея. У меня есть хороший музей, Сантор. Который... Не, не, а вот красиво еще портит. Это специально оставили его. С пожеланиями какими-нибудь из даты, сегодняшней даты. Но это давно я его покупал. Это год 2007, 2009. И года назад я его покупал. А что, вы не видели даже этот зал? Это бесплатно? Вы не платили денег, чтобы быть на я даже его не видел. Но он вышел в таком он... Я не знаю, где он. Это не... Я не специально его приготовил, честное слово. Я его не специально приготовил. Спасибо. Спасибо.